21 числа в городе Павлограде и по всем городам Западного Донбасса, Терновка, Першатранска состоится акция протеста. Эти акции протеста будет, будут в честь открытия третьего съезда шахтеров Украины. Этот съезд состоится 21-22 числа. Присутствовать будут 800 делегатов. Это все горняки. Почему решили провести съезд? По той причине, что в действительности с приходом новой власти, новая власть э, убрала все те завоевания, все те социальные выплаты, которые шахтеры завоевали себе десятилетиями, э, проводя акции протеста, э, пешие походы и тому подобное. Поэтому правительство замахнулось на эти социальные выплаты. Это вмешательство в горный закон, отмена горного закона. То есть, если шахтер проработал десятки лет на угольном предприятии лишается получения компенсации за электричество и получения угля, человек лишается социальных выплат, то есть пенсия, которую шахтер, шахтер зарабатывал потом и кровью, облагается его налогом. Работая в тяжелых условиях, естественно, зарабатывая чуть побольше зарплаты, чем другие отрасля у шахтеров побольше пенсия. И вот правительство решило обложить эту пенсию налогами. Сейчас в данный момент мы еще шокированы тем, что работающие пенсионеры шахтеры будут обкладываться налогом на пенсию. Поэтому нет предела возмущения возмущения тому, что происходит в данный момент. Людей лишают право оздоравливаться. Ставится вопрос, человек втратил здоровье, получил трудовые увечья, право выбора пенсии или регресса. То есть мы знаем, что есть официальная статистика, продолжительность жизни составляет шахтера, составляет 53,5 года. И вот, видимо, кому-то из высоких чиновников мозолят глаза, что шахтер прожива проживает там 55 до 60 лет.